Сына, постой, он. Кататься тоже хочет. Конечно, говорю, хоть говорю куда-нибудь. Ну-ка, правые парни, кто умеет ловкость свою, покажет нам, кто умеет плясать. Правые хлопцы, выходите. Один молодец есть, а еще? Неужели все испугались? Идите сюда к нам, идите потанцуйте чуть-чуть, приз получите. Подходите, не стесняйтесь, браво, молодцы. Кир! А может, кто в Кире сразиться хочет? Кто больше 16 килограмм? Бегите на площадку, Кирю тягать! А сейчас мне нужно 3 красавицы! Кто желает приз получить? А 3 красавицы! А может, добрые молодцы красавица выберут себе? Взрослые 3 красавицы! Взрослые! Ну-ка, добрые молодцы, выбирайте себе! Выбирайте себе! Иди, пожалуйста, уберите ребятишек, не дай бог! А ну-ка, смотрите, хлопец гарный какой! Иди скорее, красавица! Быстрее, быстрее выбираем себе! Вот молодец! Да вот двое, как раз! Танцевать под музыку. Мальчики, присядочку. Потренируемся. И раз, два, три, 4. Вот, а ну давайте, молодцы, выходите вперед, вперед, выходите. А 9, красные 9 перед мальчиками. Итак, а это... Папочками Ключи наш храм менять не просто. Провожать зиму будем, а весну встречать. Принимайте самые искренние поздравления с праздником. Вот депутата Думы города Братского 6-го созыва Романа Романовича с пожеланиями здоровья, благополучия, любви, исполнения желаний, отличного праздничного настроения. И, конечно же, вижу улыбающиеся лица, прекрасная погода. Значит, праздник получается на славу. С праздником, дорогие друзья! Ну что, сравнили? Это Масленица, программа для вас. Поедем Сергей Романович. Спасибо. Объясни слова, Люда, своих признай меня. Объясни слова, Люда, своих признай. Шуми под голосом, и на горошник свалится и шумит. Заваренка, вся рядышком родня. Объясни слова, Люда, своих признай меня. Подождем! душой пошире делайте. Зажигать. Пусть все плохое уходит. Под наши громкие аплодисменты и крики мы сейчас зажжем нашу Масленицу. Давайте вместе все дружно скажем: прощай, прощай, Масленица. 3-4. Прощай, Масленица. Еще раз. Прощай, прощай, Масленица. Мы чучело Масленицы поджигаем, грусть, тоску разгоняем. Тише, тише, тише. Увидай, грусть, тоска, с веселой песней в облака. Ну что ж, хоровод-то наш заводите, по кругу ходите. И пошли еще раз по кругу, и будем говорить слова. Прощай, прощай, Масленица. 3-4. Прощай, прощай, Масленица. Гори ясно. Улетай, грусть, тоска, с веселой песней в облака. Гори, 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 гори ясно, чтобы не погасло, еще бы все метели разом улетели. Загорайся, чучело горемыка, чтоб народу горе не мыкать. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. 3-4. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Еще раз. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Догорай дотла, не оставляй нам зла. 3-4. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Еще раз. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Пусть горе со злом уйдут вместе с огнем. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Еще раз. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Добро дождем с неба прольется, пусть всем хорошо живется. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Еще раз. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. А сейчас ручки вверх все подняли. Поможем все друг другу. Простим всех сегодня. Прощай, Масленица. Повернитесь друг к дружке. Улыбнитесь друг другу. Попросите прощения. Прощенное воскресенье. Масленицу провожаем, все друг друга прощаем. Помашем друг другу еще раз. Гори, гори, ясно, что